Гунфу – это ежедневное выполнение одной и той же работы, так говорит мастер Вану Джан. Каждая тренировка начинается с формы Бао Тайцзи, что переводится с китайского как «объять великий предел». Поднимаем руки вверх с усилием отражения Пен. При этом мужчины охватывают правый кулак левой ладонью, а женщины, наоборот, охватывают левый кулак правой ладонью. Взгляд направлен вперед и слегка расфокусирован. Кончик языка замыкает точку Интяо на верхнем небе. Вместе с подниманием рук делаем вдох. Опускаем руки с усилием срывания Цхай. В конечной фазе усиливаем растяжение всего тела по вертикали с опорой на кончики средних пальцев, точки Джунчун, и макушку, точку Байхуэй. Сейчас мы познакомимся с комплексом упражнений для разминки и структурирования спины 9 нитей. Он состоит из 9 частей, каждая из которых называется нитью. Первые 3 нити имеют общее название 3 скручивания. Верхнее скручивание предназначено для раскрепощения верхней части туловища с помощью скручивающих движений руками. Верхнее скручивание трансформируется в среднее посредством выдвижения таза вперед и прогиба назад. В этом упражнении плоскость вращения рук изменяется на 90 градусов и переходит во фронтальную плоскость. Дополнительное требование – взглянуть на противоположную от стороны поворота пятку. Внимание в средней части туловища. Третья нить – нижнее скручивание. Ротация в нижней части туловища создается посредством противоположно направленных махов рук и ноги, согнутой в колени. При достаточно интенсивном исполнении первых 3 нитей может быть слышен характерный хруст в позвоночнике. Это нормальное явление. Но будьте осторожны, все движения должны быть сильными, но не резкими. Это общее правило для всего комплекса 9 нитей. 4-я и 5-я нить составляют смысловое единство, символизирующее объединение неба, активных энергий Ян, и Земли, пассивных энергий Инь. 4-я нить «Увидеть небо» выполняется в медленном темпе. Сначала мы объединяем руки перед собой в прямом замке, основания ладоней прижаты друг к другу. Затем прямой замок переворачиваем вращением по Ни в обратный. Руки под своим весом расслабленно опадают вниз и по инерции качаются между ногами, ладони направлены вверх, локти согнуты. Взаимно растягиваем руки и 7-й шейный позвонок, точка Даджуй. С этого момента начинаем поднимать выпрямленные руки вверх. Далее следует разминка плечевых суставов. В то время, когда руки с силой выталкиваются назад, голову синхронно выдвигаем вперед. Следующее действие – вибрация в руках и теле, Шэнь Ци Дун Дан, и вытягивание всего тела вверх, с запрокидыванием головы и взглядом вверх. В это время нужно встать на носки, оторвав пятки от пола. В конечной фазе голова выравнивается, взгляд вперед, и мы с ударом приземляемся на пятки. Волна от удара должна пройти вверх по ногам и достичь почек и области точки Минмэнь. В мгновение соприкосновения пяток с полом руки расцепляются, это начало 5-й нити – поклониться земле. Далее следует качание руками за спиной, сначала с прямым замком, основания ладоней прижаты друг к другу, а затем с обратным. Внимание! Вращение в обратный замок выполняем по шунь, то есть в обратную по сравнению с 4-й нитью сторону. Шестая и 7-я нити также связаны общим смыслом. Энергии горы – это слабость внутри силы, а энергии долины – это сила внутри слабости. Итак, 6-я нить – исправить гору. Это упражнение предотвращает образование горба и выправляет позвоночник в грудном отделе. Обоими кулаками, сжатыми в форму тигриный кулак, хуцюань, нажимаем по обеим сторонам позвоночника так, чтобы усилие из рук было направлено вперед вверх.
Критерием правильного вектора в этом упражнении будет непроизвольное стремление пяток оторваться от земли. Седьмая нить. Выровнять долину. Захватываем мягкие ткани по бокам от позвоночника в поясничном отделе между согнутыми указательными и большими пальцами. Далее создаем тянущие усилия назад, стремясь достичь характерного щелчка из позвоночника. Проделываем это действие вдоль позвоночника, продвигаясь вниз до крестца. Восьмая нить, она называется большое раскатывание, главное в этом комплексе. Можно сказать, что предыдущие 7 нитей раскрепощали спину для правильного выполнения восьмой нити. Восьмая нить состоит из 3 упражнений. Первое из них – раскатывание спины и шеи. Оно производится в 2 этапа. Раскатывание спины с согнутыми коленями, при этом прорабатывается позвоночник от крестца до точки лентай, между 6 и 7 грудными позвонками, а затем раскатывание спины с выпрямленными ногами для проработки верхних грудных и шейных позвонков. Второе упражнение восьмой нити – большое растягивание, основано на взаимном растягивании верхней и нижней частей туловища посредством рук и ног. Пальцы рук приобретают форму клюва, запястья прижимаются к полу. За счет сгибания локтей создается вытягивание туловища по направлению к голове. Носки ног натягиваются на себя, а затем пятки прижимаются к полу. Вытягивание носков ног при прижатых к полу пятках создают усилие, вытягивающее туловище вниз, к ногам. Совмещая усилия рук и ног и добавляя к ним третье намерение прижать поясницу к полу, получаем корректное исполнение упражнения большое растягивание. Третье упражнение восьмой нити – полное вытягивание всех частей тела, кульминация всего комплекса. С сильным вдохом и последующей задержкой дыхания превращаем все тело в подобие натянутой струны от кончиков пальцев рук и макушки до кончиков пальцев ног. По всему телу должны пройти вибрационные волны шэньци дундан, по ощущениям напоминающие оргазмическую волну. При этом следим, чтобы туловище не прогибалось, а для этого создаем намерение по прижиманию поясницы к полу. После комфортного выдерживания задержки дыхания делаем выдох и полностью отпускаем все тело на расслабление. Девятая нить завершает комплекс. Ее цель – собирание воздействий, полученных в результате практики предыдущих форм. Девятая нить состоит из 5 упражнений. Первое. Перекаты на спине. Для его исполнения нужно прижать подбородок к груди и захватить ступни руками так, чтобы средние пальцы нажали на точки юнь-цюань. Второе упражнение – расслабление спины, закинув ноги за голову. Руки сначала в прямом замке, основания ладони прижаты друг к другу, затем замок переворачивается по ни, в обратный, как в 4 нити. В руках изометрическое усилие на разрыв. Третье упражнение – обратное раскатывание. Формируем кольца из указательного, среднего и большого пальцев и охватываем ими большие пальцы ног. Медленно смещаем центр тяжести к тазу, раскатывая позвонок за позвонком от шеи до крестца. Напоследок 2-3 раза поднимаем и опускаем голову, расслабляя шейные позвонки. Следующее упражнение – вращение головой сначала по, а затем против часовой стрелки. Ладони расположены по бокам от туловища, обеспечивая максимальное расслабление всех мышц плечевого пояса. Заключительная форма – скручивание сидя. Сначала захватываем левой рукой правую лодыжку и интенсивно скручиваем корпус вправо. Правая рука способствует растяжению позвоночника, поддерживая и выталкивая туловище вверх. Затем выполняем симметричное скручивание в другую сторону. Внимание! В целях безопасности локоть необходимо скрутить по ни и направить вверх. На этом комплекс упражнений 9 нитей заканчивается.